Несколько лет назад Mitsubishi была почти на пороге прощания с Европой. Все указывало на скорый выход. Продажи падали, модельный ряд старел, а конкуренты наступали со всех сторон. Но все оказалось не так-то просто. Mitsubishi решила не сдаваться и пошла по пути стратегического партнерства внутри альянса Renault-Nissan-Mitsubishi и начала пополнять европейский ассортимент уже проверенными решениями от Renault, адаптированными под японский стиль. Так появился хэтчбэк Colt, по сути, Clio, затем компактный ASX, он же Captur, а теперь очередь за крупной моделью Mitsubishi Grandis. Название хорошо знакомо тем, кто помнит времена, когда минивэны были популярны в 2000-х годах. И Grandis был одним из них. Просторный, практичный и хорошо оснащенный для своего времени. Все меняется, и автомобильный рынок не исключение. Еще недавно минивэны были главными героями семейных поездок, но их звездный час уже позади. Теперь на пике популярности кроссоверы с их универсальностью и функциональностью. И вот, под знаком хорошо забытого имени, Mitsubishi выводит на рынок Европы новый кроссовер, на этот раз двойника Renault Symbioz. Модель хранит ДНК своего французского собрата, но с известными штрихами бренда Mitsubishi. Это логичный шаг – использовать сильные стороны альянса и предлагать то, что сейчас в тренде – удобство, экономичность и проверенные технологии в новой упаковке. Новинка от Mitsubishi построена на платформе CMF-B, той же, что и у его французского двойника Renault Symbioz. По габаритам они идентичны. Длина – 4413 мм, ширина – 1797 мм, высота – 1575 мм, а колесная база – 2638 мм. Клиренс – 169 мм. Но несмотря на общий кузов, автомобили имеют несколько отличий в дизайне экстерьера. Прежде всего, Grandis получил фирменную решетку радиатора компании, которая ставит ему свой характер. Отличается и форма воздухозаборника в нижней части бампера. А вот капот, крылья, фары и даже необычные ходовые огни остались от Renault. Сзади отличий чуть больше. У Grandis оригинальная дверь багажника, и хотя оно занимает то же отверстие с большими задними фонарями, что и у Symbioz, выглядит более индивидуально. Колеса здесь тоже свои, от 17 до 19 дюймов, с фирменным дизайном, хорошо дополняющим общую стилистику. Еще одна деталь – хромированные элементы на кузове. В то время как многие автопроизводители пытаются от них отказаться, компания сохранила эти элементы. Это добавляет немного классики, что многим нравится. Для покраски кузова предлагается 5 оттенков – серебристый, белый, синий, красный и черный. В салоне нового Grandis отличия совсем невелики. В первую очередь, это эмблема Mitsubishi на руле и немного необычный селектор трансмиссии, который, кстати, позаимствован у Dacia. В остальном интерьер полностью повторяет то же, что и у Symbioz, стиль и функционал узнаваемы. Приборная панель в зависимости от комплектации на 7 или 10 дюймов, а по центру 10 и 4-дюймовый информационно-развлекательный экран в портретном формате. Мультимедийная система работает на базе сервисов Google, что обеспечивает удобный доступ к навигации, музыке и другим функциям. Системы автомобиля могут обновляться по воздуху. Это означает, что со временем функции будут улучшаться, и Grandis не останется в технологическом прошлом. На центральной консоли предусмотрена беспроводная зарядка для смартфона мощностью 15 Вт, а также несколько портов USB-C. За звук отвечает аудиосистема Harman Kardon Premium с мощностью 410 Вт и 10 динамиками. И, конечно, как и у Symbioz, фишка салона – большая электрохромная стеклянная крыша. Благодаря специальной пленке и технологии прозрачного токопроводящего покрытия, водитель и пассажиры могут буквально управлять светом в салоне одним нажатием. В зависимости от комплектации, кресла передние оборудованы подогревом. Никаких сюрпризов сзади, места много, а сиденья удобны. Самым маленьким пассажирам точно понравится съемный планшет, легко крепящийся к подголовникам. Развлечения в дороге гарантированы.
дополняет комфорт, раздвижное заднее сиденье, которое можно двигать на 16 см вперед-назад. Это означает, что каждый может настроить пространство для колен под себя и оптимизировать объем багажника. Если отодвинуть сиденье назад, багажник вмещает 492 литра. Подвинете вперед – уже 624 литра. А если сложить спинки, получится 1582 литра, все как у Симбиос. И еще удобство. Задняя дверь электрическая и открывается разными способами. Можно нажать кнопку слева от руля, провести ногой под бампером, нажать кнопку на двери или использовать ключ. Новый кроссовер доступен только в электрифицированных версиях, как мягкий или полный гибрид. Обе силовые установки взяты у Renault. Grandis в исполнении мягкого гибрида идет со 140-сильным 1,3-литровым трехцилиндровым бензиновым мотором, дополненным 12-вольтовым стартер-генератором. Интересно, что у такого же Симбиос коробка передач только шестиступенчатая механическая, но у Grandis помимо механики предлагается еще и более современная семиступенчатая автоматическая коробка с двойным сцеплением. Что касается расхода горючего, в Mitsubishi ее не указывают, но у Symbios она составляет примерно 5,9 литра на 100 километров. Второй двигатель – свежий гибридный агрегат VTEC 160, который совсем недавно дебютировал на кроссовере Symbios. Название говорит само за себя. Суммарно почти 160 сил, а точнее 158. Сердце системы – 1,8-литровый бензиновый четырехцилиндровый мотор с мощностью 109 сил и крутящим моментом 172 ньютон-метра. Передача мощности через многорежимную коробку передач, заимствованную у более мощных 200-сильных моделей Austral и Rafale от Renault. Аккумулятор литий-ионный емкостью 1,4 кВт-часа. Система позволяет кроссоверу двигаться на электротяге со скоростью до 70 км в час, покрывая до 80% городского маршрута благодаря рекуперативному торможению и подзарядке от бензинового мотора. О расходе топлива официально ничего не сказали, но у собрата по платформе он заявлен на уровне 4,3 литра на 100 км. Если говорить о безопасности и помощи водителю, то новый Grandis предлагает 20 систем, постоянно следящих за ситуацией вокруг машины. Для этого используются 12 ультразвуковых датчиков, 4 камеры и передний радар. В результате получается полный обзор на 360 градусов. Монитор кругового обзора активируется на скорости до 10 км в час и показывает все вокруг, используя данные ультразвуковых датчиков и камер. Это огромный плюс при маневрировании в тесных местах или парковке. Кроме того, Grandis установлен продвинутый пакет помощи Mi Pilot, включающий адаптивный круиз-контроль с функцией Stop and Go. Есть автоматический дальний свет, не ослепляющий встречных водителей, помощь с удержанием полосы, интеллектуальную поддержку скорости и контроль водительского внимания. Новый кроссовер от Mitsubishi будет производиться на заводе Renault, там же, где собирают Symbios. Хотя компания пока официально не объявила цены, эксперты ожидают стартовую стоимость около 30 тысяч евро. Продажи Mitsubishi Grandis в странах Евросоюза должны стартовать ближе к концу этого года. Mitsubishi Grandis – это, по сути, хорошо знакомый Renault Symbios в японской упаковке. Плюсы очевидны – проверенная платформа, современная электроника и экономичные гибриды. Но ощущение двойника остается, яркой индивидуальности и собственного характера не хватает. В любом случае, время покажет, сможет ли Grandis зажечь собственную звезду или останется в тени своего французского собрата. Вот и все на сегодня. Спасибо, что остаетесь с нами. Если видео понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и делитесь своим мнением в комментариях. Это поможет каналу расти, а нам создавать еще больше интересного контента. Желаем вам интересных путешествий, чтобы ваш автомобиль всегда служил надежно, а дороги будут ровными и безопасными. До скорой встречи на канале.